Есенберлин көшесі аялдамасы. Остановка улица Ильяса Есенберлина. Аялдама Дәулет сауда орталығы. Следующая остановка торговый центр Дәулет. Дәулет сауда орталығы аялдамасы. Остановка торговый центр Дәулет. Келесі аялдама Сапаржай автовокзала. Следующая остановка автовокзал Сапаржай. Чтобы перевести, мне вот с этим. Мы же днем будем Ага, что готовить, значит, переводите? один. Да, что удалось. Она сейчас вот тут все это загнала, нам должна. А? Надо верить, что я дочь. У меня вот у сестры этих телефонов. Вот я тоже так читала, стала, вот 5 секунд даже не прошло. Вот так вот, чик, и все. Я говорю, все что ли, все? Сапаржай автовокзал аялдамасы. Остановка автовокзал Сапаржай.
Дорогая. Ты голодный был, да? Детям все. Маленькая трубка, да? Келесі аялдама Карасай Батыр көшесі. Следующая остановка улица Карасай Батыра. Да, вот. Да, болит. Очень сильно болит. Ну, как ты видишь, мы не знаем, Это же диагностическая ячейка. УЗИ тоже. Карасай Батыр көшесі аялдамасы. Остановка улица Карасай Батыра. Следующая остановка средняя школа номер 36. Номер 36 орта мектеп аялдамасы. Остановка средняя школа номер 36. А я уже нет. Келесі аялдама Арман Саудания. Следующая остановка торговый дом Арман. Арман Саудания аялдамасы. Остановка торговый дом Арман. Да.